Greetings from Uzbekistan. That's why I'm wearing this coat, because this is the gift that they've given me. We've had a wonderful time here in Uzbekistan. The power of God has come. There is a new spiritual freedom here. The churches are being registered. And the church here, you're going to see, they have 1,000 members, more than 1,000. And I want you to watch what God is doing now in Uzbekistan. God bless you. This was only not much more than 2 years ago, 3 years ago. Это and, было всего три года назад, в 2016 году. And what happened? И что произошло? The stadium is on the seashore. И этот амфитеатр расположен на берегу. The devil sent a storm. И дьявол, он послал шторм сильнейший. And the wind was so strong. И ветер был настолько сильным. It filled the whole place with sand. Что задувало, заносило песком все это место. You know what sandstorms are? И вы знаете, что такие что такое песчаные бури? And the wind was so strong. И ветер был настолько сильным. It made all our equipment with the TV screens and the colonkies moving one meter in either direction. Что конструкция на сцене, на которой были подвешены колонки и телевизионные экраны, раскачивалась на метр в каждую сторону. And the police said, и полиция сказала, it's so dangerous, что это слишком опасно. We cannot allow anybody to go into the stadium. Мы не сможем никому позволить заходить на этот стадион. And we had 4,500 unbelieving Jews outside. И у нас было 4,500 неверующих евреев, которые ждали, чтобы зайти. So what do you do? Ну и что тогда делать? Well, the Holy Spirit came on me. Дух Святой сошел на меня. I jumped up on the platform. И я выскочил на сцену. And I said, in the name of Jesus. И я сказал, во имя Иисуса. I said, Lord, 2,000 years ago. Я сказал, Господь, 2000 лет тому назад. You stopped the storm on Galilee. Ты остановил шторм на Галилейском море. Your power is 2,000 times stronger now than it was then. И твоя сила сейчас 2000 раз сильнее, чем тогда. And in the name of Jesus. И во имя Иисуса. I command the storm to stop. Я приказываю, чтобы эта буря прекратилась. And instantly, и мгновенно. Миша was there, и Миша был Katie там. Was there, Кейти была там. 4,000 unbelieving Jews were there. 4,000+ неверующих евреев были там. Even members of the government were there. Даже члены правительства были там. The storm instantly stopped. Эта буря мгновенно прекратилась. And the people came out. И люди смогли зайти. Amen. Аминь. You see, our God is a God of power. Видите, наш Бог, Он Бог силы. Our God can never be defeated. Наш Бог никогда не может быть побежден. But until you know, но пока ты until не познаешь, you know the power that God has, пока ты не познаешь ту силу, которая есть у Бога, you will be weak, то ты будешь слаб. And you cannot do what God wants you to do. И не сможешь сделать то, что Бог хочет. You have to know God's power. Ты должен знать Божью силу. It's about 7 or 8 years ago. Где-то 7 или 8 лет тому назад. I was preaching in a football stadium in Lithuania, one of the former communist countries. Я проповедовал на футбольном стадионе в Литве, в одной из бывших коммунистических стран. And on the opening night. И в первый вечер. Something amazing happened. Нечто изумительное произошло. A member of the government was in the meeting. Один из членов правительства был на служении. And he said afterwards. И он рассказал потом. I didn't listen to David preaching. Я не слышал проповедь Дэвида. He said I've heard too many preachers. Он сказал, я слишком много разных проповедников слышал. He said I didn't repent. Я не каялся там.
But when at the end David said something, но когда в конце Давид сказал что-то, he said that if we really believed in Jesus, он сказал, что если мы по-настоящему верим в Иисуса, we could put our hands on our sickness, мы можем возложить руки на нашу болезнь, and if we called on Jesus, и если мы призовем Иисуса, not David, не Давида, but Jesus, но Иисуса, would work a miracle. Иисус совершит чудо. This member of the government was 20 kilos overweight. И этот член правительства где-то у него 20 килограмм лишнего веса было. Now he was an unbeliever. И это был неверующий человек. And he hadn't repented. И он не каялся. But he put his hand on his stomach. Но он положил руки себе на живот. And immediately. И мгновенно. He lost 20 kilos in weight. Сбросил 20 килограмм. And his trousers fell off. У него чуть брюки не упали. But so great was the power. Но настолько великой была сила. That the government asked me to come back. Что правительство пригласило меня вернуться туда. To preach the gospel. Чтобы проповедовать Евангелие. And they added 5,000 seats to the stadium. И они поставили еще дополнительно 5,000 мест на том стадионе. Why? Почему? Because they saw the demonstration of the power of God. Потому что они увидели демонстрацию силы Божьей. Some years ago, 9 years ago. И несколько лет там назад, лет 9 назад. I was in Georgia. Я был в Грузии. My first visit to Georgia. Мой первый визит в Грузию. And they said, "Well, we'll take a place seating 1,000 people." И они сказали там, ну мы арендуем зал на 1,000 мест. I said, "If we're going to evangelize." И я сказал, если мы собираемся провести евангелизацию. There were only a few hundred born again believers in Georgia. Там всего в Грузии было несколько сотен рожденных свыше христиан. I said, "I'm not coming if you take 1,000 seat." Я сказал, я не приеду, если вы арендуете зал на 1,000 мест. Я хочу, чтобы вы арендовали стадион на больше, чем 10,000 мест. But an ungodly businessman. Но один неверующий бизнесмен. You know, I'm talking about your God. Do you understand? И я рассказываю о твоем Боге, понимаешь? And I'm telling you what God is doing. И я рассказываю о том, что Бог делает. Because we've got to get into this action. You've got to do it, and I've got to do it. Потому что мы должны перейти к таким действиям. Ты должен это делать. Я это должен делать. I've only just begun my work. Я только начал свой труд. I've got another 33 years to go. Yeah. У меня еще 33 года впереди. Because I'm not supposed to die till I'm 120. Потому что я не должен умереть до 120. Well, why should I die before? Но, а зачем умирать-то? I don't have time to die. Нет времени умирать. So, an ungodly businessman. И один неверующий бизнесмен. Was very interested in the Bible smuggling. Он заинтересовался моей историей, когда я возил Библии контрабандой. He knew I was a Bible smuggler. Он знал, что я когда-то возил Библии контрабандой. And he also knew that that's how it got Bibles in Georgia. И он знал, что благодаря этому часть Библии попадала и в Грузию. So he decided to make a film about me. И он решил снять документальный фильм о моей жизни. And they would show it in the cinemas the day before the evangelism. И показ был назначен во всех кинотеатрах за день до начала евангелизации. Now they didn't believe that they could get 10,000 people in the stadium. И там не очень-то верили служители, что смогут собрать 10,000 человек на стадионе. But the day before the evangelism. Но за день до начала евангелизации. They invited me on state television. Меня пригласили на программу на государственном телевидении. To talk about the film. Для того, чтобы рассказать о фильме. But I've learned from the politicians. Но я научился у политиков. Never answer the question. Никогда не отвечай на вопросы. You know politicians. Ну, вы знаете политиков. They never answer the questions. Они никогда не отвечают на вопросы прямо. But you talk about what you want to say. Просто говори то, что ты сам хочешь сказать. I didn't want to talk about the film. Я не очень-то хотел рассказывать о фильме. I wanted to talk about Jesus. Я хотел говорить об Иисусе. And they couldn't stop me. И меня не могли остановить. You try.
Попробуйте. Now you'll have difficulty in stopping me. Даже сейчас вам будет трудно меня остановить. So the Orthodox patriarch. И патриарх грузинской православной церкви. He was so angry. Он так разгневался. He demanded time on the state television the next morning. Он потребовал, чтобы ему дали время на государственном телевидении на следующее утро. And this was the day that the evangelism was to start. Это было в тот день, когда евангелизация должна была начаться. And he was so angry with me. И он так разозлился на меня. He said miracles cannot happen except in an Orthodox church. Он сказал, чудеса не могут происходить за исключением храмов православной церкви. God doesn't answer these evangelists. Бог не отвечает этим евангельским христианам. И он так разозлился, он сказал, они вообще от дьявола. Эти евангельские христиане, они от дьявола. И этот Дэвид Хасавей, он сам дьявол. He's got horns. У него рога. And a spiked tail. И у него такой длинный хвост. If you go to the evangelistic meeting, you'll go to hell. Если вы пойдете на эти евангелизационные служения, вы попадете в ад. That was the day we were starting. Это был день, когда служения должны были начаться. So what happened? И что произошло? We couldn't get through the crowd to get into the stadium. Мы с трудом пробились через толпу, чтобы попасть на стадион. The stadium was overfull. Стадион был переполнен. Why? Почему? They'd never seen the devil before. Там никогда прежде не видели дьявола. So we had all the main TV channels there. И представители основных телевизионных каналов были там. And they were broadcasting the service live on the national TV. И они в прямом эфире выпускали новости о нашем мероприятии на государственном телевидении. And of course they showed the full stadium. И они показали полный стадион. They broadcast the preaching of the gospel. И они показали проповедь Евангелия. And they showed the miracles that happened. И они еще плюс взяли интервью людей, которые получили чудеса исцеления. And of course they wanted to prove miracles didn't happen. Ну, конечно, они пытались доказать, что чудеса не происходят. But everybody except one. Но все, кого они опрашивали, за исключением одного. Oh yes, when I called on the name of Jesus. Сказали да, когда я призвал имя Иисуса. A miracle happened and I was healed. Чудо произошло, я получил исцеление. The only one who wasn't healed. Единственный, кто не получил исцеление. He said I didn't get there in time. Он сказал, что я не пришел туда не вовремя. If I'd got in the door, I would have been healed. Если бы я вовремя пришел, я бы получил исцеление тоже. You see the power of God. Вы видите силу Божью. Well, I was back there just what, 3 weeks ago. И я был там недавно, всего 3 недели назад. They said that evangelism. И мне сказали, что та евангелизация changed the whole nation. Изменила всю страну. You ask the people in Georgia. Пообщайтесь со служителями из Грузии. It changed the whole nation. Это произвело изменения во всей Грузии. Evangelicals are accepted. Евангельских христиан стали принимать. They allowed them to register the churches. Им позволили регистрировать церкви. And even the Orthodox Church changed. И даже православная церковь вынуждена была внести некоторые изменения. You see what God can do here in Uzbekistan. И видите, что Бог может сделать здесь, в Узбекистане. Amen. Аминь. You see, nothing is impossible. Нет ничего невозможного. You see, the gospel I preach. Евангелие, которое я проповедую. The word gospel means good news. Слово Евангелие означает добрые, хорошие новости. Come on, this is the best news ever. Это самая лучшая новость всех времен. God forgives sin. Бог прощает грехи. Works miracles. Совершает чудеса, исцеляет больных. And defeats the enemy. И побеждает Come врага. On, we're at war here. Мы здесь. To bring the gospel of Christ to this nation. Стараемся принести Евангелие в эту страну. And see the power of the devil defeated. И увидеть, как сила врага будет поражена. I hate the devil. Я ненавижу дьявола. I hate the devil. Я ненавижу дьявола. I love God. Я люблю And Бога. My God is victorious. И мой Бог, он победоносный. And if we go to war in the name of Jesus here. И если мы вступаем в войну во имя Иисуса здесь, God has never been defeated. Бог никогда не был побежден. Look what God did in the Soviet Union. Посмотрите, что Бог сделал в Советском Союзе.
Look what God did in the Soviet Union. Посмотрите, что Бог сделал в Советском Союзе. We've seen so many miracles. Мы видели так много чудес. I could keep you here all day with the power of the miracles. Я бы мог продержать вас здесь целый день, рассказывая о силе чудес, которые And how did it begin? И как все это началось? When God worked a miracle with me. Когда Бог совершил чудо внутри меня. Two things happened. Две вещи произошли. One, I had throat cancer. У меня обнаружили рак гортани. And as I was saying yesterday. И я рассказывал отчасти вчера. By a miracle, God healed my throat cancer. Бог чудом исцелил меня от рака гортани. It didn't disappear. И опухоль раковая не просто исчезла. The British doctor said. Британские врачи сказали. The cancer in my throat did not disappear. Что раковая опухоль в моей гортани, она не просто исчезла. Somebody cut it out with a knife. А что кто-то вырезал ее изнутри скальпелем. See where God had made an operation. И они видели, где Бог провел операцию. To remove the cancer. Для того, чтобы убрать этот рак. It's only 16 years ago. И всего 16 лет тому назад. I had lung cancer here. У меня обнаружили рак легкого. I don't know why I got it. Я не знаю, почему у меня. But they checked. Но меня проверили. They gave me X-rays. Мне сделали рентген. They put a camera down my lung. Миниатюрную камеру опустили you в легкое. Have 16 years ago, you have lung cancer. 16 лет назад у тебя рак легкого. We want to operate. Мы хотим сделать операцию. We can remove your lung. Мы можем вырезать твое We легкое. Can give you chemotherapy. Мы можем сделать тебе химиотерапию. And I said, no. И я сказал нет. I believe in the power of God. Я верю в силу Божью. And this is how I prayed. И вот так я молился. I said, oh God, и я сказал, о Боже, if you don't need me any longer, если я больше тебе не нужен, because remember, I was 71 years old, мне тогда было уже 71 год. Come on, I was 71 years old, мне тогда было 71 and год. I said, oh God, и я сказал, о Боже, if you've no more work for me to do. Если у тебя нет больше для меня работы, I'd rather go to heaven. То мне лучше пойти на небо. I, what, why do I want to stay down here? Зачем оставаться тогда if здесь? I can't work for God. Если я не смогу работать для Бога. Why do we want? I don't want to live. I only live to serve God. Зачем? Зачем жить тогда? Я живу только для того, чтобы служить Богу. What else do we live for? А для чего еще стоит жить? And so what I actually said. И что я на самом деле сказал? I said, Lord. Я сказал, Господь. If you don't need me anymore. Если я тебе больше не нужен. I'd rather be in heaven. То мне лучше пойти на небо. Even the apostle Paul said heaven's much better than Uzbekistan. Даже апостол Павел сказал, что небо гораздо лучше, чем Узбекистан. Or England. Или Англия. Or America. Или Америка. Well, do you believe that? А ты веришь в это? Now come on, what do you believe? Ну, а во что ты веришь? I believe heaven is better. Я верю, что небо лучше. And I said, Lord, if you don't need me, я сказал, Господь, если я больше не I нужен want тебе, to die. То я хочу умереть. But if you still got work for me to do, но если у тебя еще есть для меня работа, I will not go back to Russia. Я не вернусь в Россию. And preach a God of power. Чтобы проповедовать о Боге силы. Unless you heal this. Cancer. Если ты не исцелишь мой рак. Come on, let's get real. Ну, давайте Come будем on. Реалистами. What ну kind of men are you? Какие вы люди? Come on. Ну же. I said, oh God. И я сказал, о Боже. If you want me to go on preaching, если ты хочешь, чтобы я продолжил Russia, проповедовать in в России, Georgia, в Грузии. And I didn't know then it means Uzbekistan. И тогда я не знал, что это включает в себя и Узбекистан. Uh-huh. And a few other places. И несколько других мест. Я даже еще и не начал. И я скажу, мне 87, и я еще могу научить вас проповедовать Евангелие. Yes, but I'm not looking at the past. Да, но я не смотрю в прошлое. I'm not looking at the past. I'm looking at what God's going to do tomorrow. Не смотрю в прошлое, я смотрю на то, что Бог будет делать year, завтра, в следующем году. Come on, I'm planning for the next 33 years, isn't it? Я планирую еще на 33 года вперед. I forget, you know, that I'm getting younger all the time. Забываю, что я постоянно молодею, забываю, сколько лет еще осталось. Well, if I'm going to live for eternity, но если я буду жить вечно, what's 87 years? То что такое 87 лет? Come on! Ну же!
If I've only lived 87 years and I'm going to live for eternity, I've got a long way to go. Если я буду жить целую вечность, я прожил всего 87 лет, то мне еще долго осталось. I hope all preachers talk like me. Надеюсь, что все проповедники проповедуют как я. So I prayed for 3 months. Я молился 3 месяца. No, God didn't heal me. И Бог не исцелил меня. But at the end of 3 months, I was still preaching. Но через 3 месяца я все равно еще проповедовал. And I was in Germany. И я приехал в Германию. Staying in our office there. И я ночевал в нашем офисе там. And when we'd finished for the day. И когда закончились дела этого дня. Everybody else went to bed. Все остальные легли спать. I went up onto my prayer mountain. А я пошел помолиться на мою молитвенную гору. I went up to pray. Я пошел помолиться. For a miracle. О чуде. And I came down from the mountain. И я спустился с этой горы. And if you've got lung cancer, и когда у тебя рак легкого, you don't climb mountains. Не стоит лазить по горам. Come on, you don't. You go to hospital, don't да, you? Да, не стоит. Надо в больницу. You don't climb mountains. Не стоит лазить по when горам. You've got lung cancer. Когда у тебя рак легкого. Yeah, but what kind of man are you? Да, come ну какой ты человек? Do you know the same God that I know? Знаешь ли ты того Бога, что знаю я? So I got into bed. И я лег в постель. I was alone. Я был один. And I was choking to death. И эта опухоль душила меня, я задыхался. I was dying. Я буквально умирал. I couldn't open my mouth. Я даже не мог открыть рот. I was choking. Я буквально задыхался. I couldn't breathe. Я не мог дышать. And in my spirit I cried out, "Oh God, now!" I need the answer. И в духе я воскликнул: Господь, сейчас мне нужен ответ. So was I gonna die? Должен я был умереть? Was I gonna die? Должен был умереть? Suddenly there was an explosion in my chest. Внезапно у меня как будто взрыв произошел внутри грудной клетки. And the whole cancer came out of my mouth. Вся эта раковая опухоль через рот вышла наружу. You understand? Понимаете? There were plenty of witnesses. И было достаточно свидетелей. Katie was one. Кейти была одной из них. Misha wasn't there. It's Germany. He doesn't speak German. Миши там не было. Это была Германия. Он не говорит по-немецки. But the Germans were there. Но там были представители нашего немецкого офиса. They had to burn the bed. Пришлось сжечь не только постельное белье, а всю кровать. Then I went back to those doctors. И потом я поехал обратно к тем врачам. And one of them was a Muslim. И один из них был мусульманином. And they put up on the screen the pictures of the cancer. И они разместили на экране рентгеновские снимки. На одном есть раковая опухоль. And then the pictures they'd taken that morning. И потом новые снимки, которые они сделали сегодня утром. And the doctor said, "Sit down." И врач сказал мне: «Присядьте». And then he sat down. И потом он сам присел. He said, "I've never seen anything like this before." Он сказал: «Я никогда не видел ничего подобного прежде». But I said, "My God." Но я сказал: «Мой Бог answers prayer. Отвечает на молитвы. And works miracles. И совершает чудеса». You see, we need what's I would describe as we need an experimental faith. Нам нужна, я бы описал это как экспериментальная вера. If it doesn't work in my life, если это не работает в моей собственной how can жизни, it work in yours? Как она может работать в твоей? You're very quiet when I say that. Вы очень тихо сидите, когда я говорю об этом. We have to become the living witnesses. Мы должны стать живыми свидетелями. Not dead, living witnesses. Не мертвыми, живыми свидетелями. Of the power and the glory of God. Силы и славы Божьей. We are the evidence. Мы доказательство того, что Бог жив, что Он имеет силу, что Он прощает грех. Он Бог войны. And we're at war against that devil. И мы воюем с дьяволом. And we're going to defeat the devil. И мы победим and дьявола. We're going to defeat him here in Uzbekistan. И мы победим его здесь, в Узбекистане. And I don't care what country you come from. И из какой бы страны ты ни был. Anybody here from Kazakhstan? Здесь есть кто-нибудь из Казахстана?
Угу. Biggest miracle I've seen in my life took place in Kazakhstan. Самое большое чудо в моей жизни, которое я видел, произошло в Казахстане. Some years ago, I was there to evangelize. Как-то уже довольно много лет тому назад я проводил там евангелизацию. And a friend in England said, if you're going to Almaty. И мой друг из Англии сказал, ну ты же едешь в Алмату. He said, there's a missionary there. Он сказал, там миссионер один. And he's dying in hospital. Который умирает в больнице. And I went to see that man in the hospital. И я приехал, чтобы навестить его в больнице. He was not even given 1% chance to live. У него было даже меньше 1% шансов выжить. He had so much cancer. У него был такой рак. They had operated. Ему операцию сделали. Eventually they were to put him on life support. И его подключили к аппаратам искусственного дыхания. And they turned off the life support. И потом этот аппарат отключили. He was dead. Он был мертвым. But I prayed. Но я помолился. And then I left. И потом уехал. I didn't know the whole story. И я не знал всю эту историю целиком. For 16 years. 16 лет. I only found the real story 3 weeks ago in Georgia. И всего 3 недели тому назад, когда я был в Грузии, я узнал в полноте всю эту историю. One of the first men to meet me. Одним из первых, кто меня встретил там. Was the dead man. Был этот человек, который умер тогда. We've got his testimony on film. И мы засняли его свидетельство. Thank you for watching the programs. This is only beginning. Uzbekistan is now going to be a center because we can legally work there, but it's now opening up the whole of Central Asia. Thank you for watching the program and watch the next programs and see even more of what God is doing. My ministry now still goes back to the evangelism, and as now in 2021 we're looking to the vaccine and we're looking to more freedom, we really do need your support, because what's going to happen is this: all the pent-up things which have been postponed for a year are going to have to be fulfilled in 2021, and we're going to need at least two times the income in order to cope with it, because the ministry is expanding, and the fact that we've been held back, what we have discovered is this: it's created and developed an even greater hunger for the Word of God, for evangelism, and for the healing ministry in Central Asia and still in Eastern Europe. Please, we desperately need your support.